Всем привет, с вами Орбикс. А в этом видео я покажу, как создать свой аксессуар в Роблоксе и продать его в каталоге. Я хочу сделать что-то наподобие этой шляпы, то есть шляпы волшебника. В этом уроке мы будем использовать несколько программ. Первая программа это Roblox Studio, и наверняка вы с ней уже знакомы. Вторая программа это Blender, и Blender можно абсолютно бесплатно скачать на официальном сайте. То есть просто в поиске вбиваем Blender, заходим на официальный сайт, нажимаем Download, то есть скачать, и просто следуйте их инструкциям. Также вы можете использовать Photoshop, чтобы сделать текстуру, но в этом видео Photoshop не будет. Давайте удалим абсолютно все, что есть на этой сцене, то есть мышкой выделяем вот так вот все, нажимаем на правой кнопкой мыши и нажимаем Delete. Теперь давайте добавим Circle, то есть круг. Нажимаем на Add, вот выбираем Mesh, добавляем Circle. И теперь, так, сейчас нужно заново теперь сделать. И теперь нужно, точнее не обязательно, давайте поставим 10 полигонов нашему кругу, чтобы придать ему какой-то мультяшный эффект. Готово. И теперь заходим в режим моделирования. Ставим камеру в положение, которое вам нужно, и нажимаем на английскую клавишу И на клавиатуре. Это И выглядит как русское Е. И теперь английской клавишей S мы как бы вот так вот вдавливаем полигоны внутрь. Вот так вот, в принципе. Вот так и готово. И теперь ставим камеру вот в это положение. И клавишей И на клавиатуре опять вот так вот добавляем новые полигоны. И ставим их вот в такое вот положение. Клавишей R мы можем вот так вот повернуть. И клавишей S уменьшить. Все эти инструменты есть на левой панели, и вы можете использовать их. Проделываем этот ритуал еще несколько раз, чтобы сделать нашу шляпу. Вот так вот ставим, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Почти готово. Как-нибудь вот так вот повернем. Готово, и теперь вот так вот на конце уменьшаем это все. Хотя нет, давайте уменьшим еще вот эту часть. Добавим новую и ее уже уменьшим. Вот такая вот у нас получилась шляпа, но я хочу еще как бы сгладить вот эти вот углы. Для этого зажатым альтом мы выделяем вот все вот эти вот полигоны, все эти линии. И вот на этой панели мы выбираем этот инструмент. И вот так вот как-то добавляем вот эти вот панели. Готово. И в принципе наша шляпа готова. Но как видите, у нас еще есть некрасивые такие вот здесь полигоны. Но смотрите, сначала хочу придать нашей модели толщину, потому что вот видите, тут вообще нету толщины. Для этого добавляем модификатор под названием Solidify. Готово. И то есть здесь мы как бы можем добавлять толщину нашему аксессуару. Давайте уберем вот эту вот некрасивую часть. Так, сейчас вот эту вот. Для этого заходим в режим моделирования. Так, давайте опять поместим камеру вот в это вот положение. И мы должны с зажатым альтом опять выделить вот эти вот все полигоны. И на клавиатуре кликаем на английскую клавишу M и нажимаем на Add Center. Готово, теперь у нас вот такая вот красивая и гладкая шляпа. Вот, готово, и мы можем ее еще сгладить, но сначала хочу наложить текстуру. Для этого переходим вот в этот раздел и нажимаем на кнопку New. Вот так вот, и здесь в параметре Base Color мы должны нажать на желтый кружок, вот так вот, и нажать на Image Texture. Нажимаем на Open, и в папках ищем нашу текстуру. Так, вот она, я ее добавил, и чтобы видеть все... чтобы видеть текстуру, мы должны нажать на этот режим. Как видите, наша текстура вообще не лежит на шляпе, и потом переходим сначала в моделинг, чтобы выделить все полигоны, а потом U в Editing. Как видите, я просто взял такую вот палитру градиентов. Давайте опять включим режим, в котором мы можем просматривать все текстуры. Вот так вот. И поставим камеру вот в такое вот удобное положение. Теперь мы должны нажать на английскую клавишу U. Вот так вот она выглядит. Вот так вот. И нажать на Project from View.
Как видите, теперь у нас все полигоны, то есть наш аксессуар отображается на левой панели. И теперь мы должны поставить наш аксессуар в какой-нибудь цвет. Я хочу, например, давайте вот в этот цвет, желтый. Вот так вот ставим. И мы можем как бы вот так вот это поменять толщину, там, длину и так далее, чтобы лучше сделать. Ну, в принципе, готово. Но я хочу еще сделать что-то вроде ремешка, короче, чтобы наш аксессуар был более детальным. Поэтому возвращаемся в View в Editing. Выбираем вот этот режим и с зажатым альтом выделяем вот эти вот полигоны. Клавишей A мы можем выделить все полигоны на левой панели. И перетаскиваем их, например, в какой-нибудь, коричневый цвет. Например, вот в этот. Можем также растянуть, чтобы просто детальнее все выглядело, покруче, чтобы выглядело все. Ставим это вот так вот, и готово. Теперь мы можем сгладить наш аксессуар, а позже импортировать его в Roblox Studio. Давайте добавим модификатор под названием сейчас Subdivision Surface. Вот он. И также мы можем нажать Shade Smooth, то есть нажимаем правой кнопкой мыши по аксессуару и нажимаем Shade Smooth. Вот готово, но я еще хочу перейти в Modeling опять. Вот так вот включим текстуру, включим этот режим. И я хочу сделать наш аксессуар более неровным, чтобы сделать его более реалистичным. Для этого включаем вот этот инструмент. Нажимаем на любую, в принципе, точку. И теперь мы можем как бы вот так вот это все равнять. Также мы можем колесиком мыши увеличивать или наоборот уменьшать радиус действия инструмента. Радиус влияния инструмента. Давайте еще вот так вот это все сделаем. Вот так вот. Вот так вот. Просто чтобы аксессуар выглядел как-то более живым. А то скучно, когда он просто ровный. Давайте здесь вот сзади поднимем и так далее. И, в принципе, на этом наш аксессуар готов, и мы можем экспортировать его в Roblox Studio, а позже продавать в каталоге. Мы, кстати, можем еще капельку, наверное, сделать потолще, да? Давайте сделаем потолще, чтобы просто выглядело реалистичнее. Так, детали. Ну вот и все. Нажимаем на файл и нажимаем на экспорт. И лично я пользуюсь Wavefront OBJ, но также вы можете выбирать формат под названием FBX. Давайте для разнообразия выберем FBX и даем название нашему файлу. Давайте назовем, например, не знаю, Yellowhead. Yellowhead, там, не знаю, 2023 года. То есть желтая шляпа. Сохраняем и теперь переносимся в Roblox Studio. Итак, вот мы в Roblox Studio, и теперь мы должны добавить наш аксессуар, импортировать аксессуар. Есть два способа, чтобы это сделать. Например, первый это добавить Mesh Part, но я использую немножко другой способ. Для этого заходим в раздел View и добавляем окно Asset Manager. И здесь мы должны нажать вот на эту кнопочку и, собственно, найти наш аксессуар. И тут нажимаем все галочки, в принципе, добавляем. Вот он, вот наш аксессуар. Вот он загрузился, и теперь просто ставим его вот сюда. И вот наша шляпа. Как видите, она, довольно-таки большая. И нам нужно ее уменьшить. Но сначала мы добавим обычного манекена, заходим в раздел Avatar и нажимаем на Ring Builder или на Builder Rig. И добавляем, наверное, обычного Mesh Avatar R15. Добавляем, и вот он. Теперь мы сразу должны уменьшить нашу шляпу. С зажатым шифтом уменьшаем ее. Почему с зажатым шифтом? Потому что если без шифта мы это сделаем, то это будет выглядеть как-то вот так вот. Нажимаем на Ctrl-Z, чтобы отменить действие. Давайте пододвинем нашего игрока сюда, нашего манекена. Манекен это dummy по-английски. Вот так вот его поставим. Так, сейчас. Поставим вот сюда.
и передвинем наш аксессуар. Так, он очень большой, поэтому мы уменьшим его опять. Вот так вот уменьшаем и устанавливаем его на нашего игрока. Вот. Сейчас. Так, он все еще очень большой. Хотя нормально. Давайте еще немножко вот так вот перевернем. И на этом мы установили наш аксессуар. Так, ну еще ниже его сделаем. Все готово. И как видите, наш аксессуар, сейчас его найдем. Наш аксессуар, он в формате меша. А мы должны сделать его формат аксессуар, чтобы загрузить в Roblox. Так, давайте еще подвинем это, чтобы красивее выглядело. Что-то не могу. Так, вот все. И для этого мы будем использовать плагин под названием Asset Creator. Ссылка на него будет в описании. То есть просто включаем плагин. И здесь мы должны выбрать тип аксессуар. То есть этот плагин можно использовать, чтобы превратить обычную модель либо в вещь, либо в аксессуар. В моем случае это аксессуар. Выбираем аксессуар, нажимаем на кнопку Next. Теперь, как тут написано, мы должны кликнуть на вещь, которую мы хотим превратить в аксессуар. В моем случае это вот это. Нажимаем на Next. Теперь мы должны кликнуть на персонажа, который будет носить нашу вещь. Вот, и тут выбираем как бы формат, тип, точнее аксессуара. В моем случае это Head. Вот, нажимаем на Next. Выберем, давайте, Classic. Нажимаем на Next. И опять нажимаем на Next. Как видите, у нас может произойти вот эта вещь. И да, это так себе. Поэтому мы должны выбрать наш аксессуар. Давайте его найдем. Вот он. Он очень большим. Он очень большой. А он так не должен быть. Поэтому давайте его уменьшим. Так, это слишком мало, поэтому можем пока что отодвинуть вот этот аксессуар, потому что он нам уже не сильно нужен. Так, давайте опять его выделим. Что-то он очень плохо выделяется. Вот так вот опускаем его опять на игрока. Как видите, он очень большой. Поэтому мы должны снова его уменьшить. Так, очень тяжело. Как-то так слишком маленький теперь. Вот и все. Устанавливаем вещь. Вот так вот ставим его. И на этом создание нашего аксессуара завершилось. Теперь мы должны сохранить его. Нажимаем по нему правой кнопкой мыши на правой панели. Нажимаем на Export Selection, даем название нашему файлу. И на этом его создание нашего аксессуара завершилось. Но чтобы выложить его в каталог, нужно иметь доступ к функции под названием UGC. То есть UGC это аксессуары, которые сделали обычные пользователи. И сейчас где-то 90% всех аксессуаров составляют эти предметы, которые сделали обычные пользователи. Чтобы получить доступ к функции, вы должны отправить заявку на участие. Которая находится на D-форуме. Ссылка на этот конкурс будет в описании. И ну вот. Но сейчас, чтобы стать создателем аксессуаров, нужно быть либо супер крутым разработчиком, либо очень популярной личностью. И тогда вам, конечно, возможно, дадут доступ. Но на RDC 2022 года RDC это мероприятие, на котором Roblox рассказывает про будущее, про новые обновления и так далее. Основатель Roblox сказал, что к концу 2023 года абсолютно все смогут выкладывать свои аксессуары. Это очень круто, как мне кажется, потому что я сделал огромное количество аксессуаров, и я просто не могу дождаться, чтобы их выложить. Сейчас очень мало людей могут выкладывать свои аксессуары, и из-за этого конкуренция очень маленькая, и многие зарабатывают на этой программе UGC просто миллиарды робоксов, а может и миллионы долларов. Вот, но когда дадут доступ для всех людей, то конкуренция усилится, поэтому придется снова покупать рекламу, чтобы продвигать аксессуар, рекламировать его и так далее. Ну и на этом, наверное, все. Всем спасибо за просмотр и всем пока!